Я Леонов Алексей Сергеевич, 78-го года рождения. Идеал. Я красивый, умный, скромный. Меня иногда путают с Иисусом Христом, но я говорю, не, я не тот чувак. Это был хороший парень, но другой, да. А, что, а, темы работ? Да нет никаких тем вообще, это полное фонарное творчество. Я, не, я там иногда там задаюсь какой-то целью, чтобы что-то там такое создать, там, например, портрет нарисовать, да. Но в основном мне вот как бог на душу положит, вот так, вот круг. Сначала я рисую круг, Потом я его замазываю, а потом от этого смотрю, что появляется, ну и как бы и там дорисовываю, там елочку, там домик, там, там из этого круга бабушку или дедушку сделал, или там еще колобка кого захотел, вообще полное это. Меня вдохновило через Серджи Леоне, вот может мне, нрав... ну вот. вот у него вот этот, ну да многие там говорят плохой злой хороший это такое это типа попса там это но не про суть не про фильм а вот эти персонажи страшные там я до этого ну очень любил там я и сейчас люблю вестерны но все там такие какие-то прилизанные, даже злодеи, да, какие-то красивенькие. А у Сержа Леона им такие морды, ну, явно, ну, маргинальные личности. Да, там даже этот Клинт Иствуд, вот, какой-то грязный красавец такой, непонятно. Он хороший, плохой до конца вообще. Вообще, один из любимых моих фильмов. Ну, на меня вот все и кино, вот, «Линч» на меня много сильно повлиял. Как бы я очень... Вдохновлялся, Линчем. Yeah. Я экспериментатор. Просто я люблю экспериментировать с разным этим. Вот меня как понесет в одном, там я начинаю козлотронить начинаю. А он как пошел, пока не, ну, не на козлотронюсь до, до предела. А потом, о, надоело мне козлотронить. Сейчас буду линогравюрой заниматься. И то я тут, я их больше режу, чем печатаю. Ну, как бы мне. Ну, там, сделал один оттиск, посмотрел, ну, зашибись, все, подрезка не надо, в кучу, на, в кучу. Шо? Ну, а смысл вот печатать? Я вот раньше печатал и, и дарил. Ну, кстати, благодаря этому, это вот, я вот Белюсенко напечатаю, он мне как отец родной, как учитель, как вообще, как друг по жизни. Он же ж первый там ну, ко мне хорошо отнесся, как я еще на шке там был, бурсу прогуливал. Там. А моя жена там увидела где-то возле там кафе на Михайловской объявление там. Ювелир ищет там, на... учеников набирает, короче. это оказалось реставрационная мастерская этого исторического музея на Андреевском спуске. Ну, и я там учился на, на ювелира, а рядом мастерская Белюсенко. И ну, на почве музыки там Тома Вейтса и всякого такого прогрессивного по тем временам. Ну, вот мы до сих пор дружим. И вот по ходу я ему вот что... Ну, там напечатал, подарил. И получилось так, что там пришел к блюсенко Михаил Кулывин, да. И тут. Ну вот такая вот тема, блин. надо делать выставку какую-нибудь, ну кого посоветуешь? Он показал пачку работ, которая у него уже пачка накопилась. Мне сделали выставку в Эдукаториуме, да. Потом в обратилась там ну, девушка, мы с ней дружим теперь, она там, мне краски покупает, бумагу покупает, все там, помогает у него во всем, там, юридически вообще во всем, спасибо ей очень большое. Она мне, ну вот тоже, там, их юридическая фирма, там, крутая, они, типа, решили помочь художникам, да, и сделать для молодых художников. Но, опять же, чтобы это было не так, не кустарное а такое, обратились к Белюсенко, по... И там, короче, ну, коллективная выставка «Я и Груша», да? Вы же знакомы с грушей, да? Ну, его-то нету, да. Творчество его осталось, осталось, и там. И как бы, ну, там были и груши на рисунки. Но, но в основном рисунки все мои были. Но еще был один художник, который, ну, вот нельзя его было, потому что он по знакомству, ну, ему ну, нельзя было отказать. Ну, там, короче, ну, такая дурная. И, и, и история ну короче нельзя ему было отказать и там куда-то всунули эти три картины там куда-то по, по углам ну, такая и, кстати прекрасная выставка получилась вообще я тогда принес домой ну не там, когда выставка закончилась конверт такой даю марине жене марина такая считает еще бы одна из штука была. говорю, ты вообще охренела, да? Ни копейки не вложил, ничего принести. 900 баксов. Это... Не, ну штука лучше. Я понимаю, что штука лучше. Это не, это не вопрос. Это, да, это, факт, штука лучше, да. Ну, почему так все? И в маяке мне там сделали. Я, кстати, очень успел перед карантином сделать в маяке выставку персональную. Я что-то к этой выставке рисовал специально портреты. И тоже, опять же, все у меня нет нету четкой системы. Мне вот как-то захотелось мне рисовать персонажей из района, да, там, Толик, сосед, бывший мусор, там еще кто-то там. Я так для себя нарисовал, приезжает Соснов. О, и вот еще надо 15 таких, чтобы было. Вот и мой еще нарисуй. А еще надо, кстати, этого Ой, Обломова нарисовать. Он приезжал тоже мне заказал, но на меня это сдерживает то, что он приедет в сентябре. И я все, как всегда, откладываю. На потом, на потом. На потом. Ну, что до сентября еще времени куча, да. На самом деле, еще этот портрет нарисовать на самом деле не так уж и долго. Ну, там такой, в, в ЧБ он захотел. Это вообще идеально. У меня в моей жизни все благодаря моему творчеству. Все там, все по... связано. С... Троицкий появился как? Я познакомился, меня вообще случайно тоже, это все очень, все случайно очень. Я познакомился в метро с девушкой из Мариуполя. Ну, она там говорила, что она с Одессы, но оказалось, что она с Мариуполя, и там... И, короче, я ей показал свои работы, она там в полном охренении, и, и как-то она встретила подружку Наташу Мариненко. Они там учились где-то вместе в Одессе, на, в училище на декораторов или что-то там такое. Она там... Ну и, короче, неважно. Не и Мариненке тоже очень понравилось. Она мне тогда, это же мне Мариненко сделала мою первую выставку в, этом, в Дукате. Не в, Ду... не в Дукате, в Ра, да, это Но это была как бы, это, там тоже история такая, там, как бы фонд там, борьбы с наркотиками да, решил сделать выставку из, из наркоманов, да, творчество наркоманов. Да. но оказалось, что наркоманов много, а творчества не так уж и много. И они обратились ко мне, да, и такие, я говорю, а, они меня дают, а ты хоть наркотики употребляешь? Я ну, курю, да, как кто сейчас не курит, все курят. Такие, ну, там, Нормально. И, короче, у меня был зал моих работ и, и зал там каких-то коллажей наборных с разных этих. Ну, короче, это не персональная выставка, но так уже один зал чисто мой был, ну, и такое. И вот она, Наташа Мариненко меня познакомила с Владом Троицким с театром «Дах», и, и я там задержался надолго, я ж там, блядь, столько проработал и электриком, и кем угодно. Уборы самая любимая моя работа была. Это уборщик. Ходишь пьяный по фестивалю и бочки собираешь. Кто-то на горбу стулья таскает. А ты такой лично занятый такой. Так мне в конце фестиваля благодарность. Спасибо за чистоту. А я вообще не напрягался, ну там, там мусор баб с дедой вывозили, там ну, на заводе были, там, знаешь, приедут, этот контейнер выгрузили. Ты только ходишь, бычки собираешь. А это дело такое очень увлекательное, ну, успокаивающее, неспешное, надо не спешить, а так тщательно все убирать. Там. У меня всегда музыка, колонка активная с собой, я хожу себе музыку слушаю, подруга у меня, да. Ну что, пошли там Мадеры бахнем, да? Вот. да? вот так вот. Вообще, я там отдыхал. Я всегда на каждый угольфест так подстраивал все свои дела и обстоятельства, чтобы вот для меня это был это отпуск самый лучший. Вообще, я пару раз был в Коктебеле. Меня после Первой неделе уже взнуды как ты, Бель, надоел уже. Этот портвейн, это море, эти люди. Не, не татары. татар я очень люблю. А вот эти именно местные, они такие себя считают крутыми. Но сейчас их жизнь попустила. Я не злорадствую, но это факт. Ну, все, они уже не такие крутые. А как вот татары вообще, это просто, я даже помню, мы, мы так, с Симфера на автобусе, ну и взяли там не через кассу билет, а левый там, ну и там водитель говорит, ну подождите, а мы с маленьким, ну там Леша три года был, с ребенком, сели там на заднее самое, галимое там, где... ну и сидим, ждем с этими левыми билетиками, заходит контролер татарин, такой, Думаю, сейчас нас попали, выкинут нас, да, деньги не вернут. Я думаю, он говорит, а что вы тут сидите? У вас первое и второе место. Идите туда. И он пересаживает типа, а у них, видать, тоже левые билеты. И они туда, а мы на первом и втором, прямо за водителем. Вот такие, вот такие чудеса, да, бывают вообще. Да, nah, в общем, что я творчество отвлекся. Да? <реклама> все дети пишут в тетрадке, я там в чертей рисую. Ваш сын рисовал чертей на уроке. <реклама> <реклама> Хотя у меня по рисованию всегда тройка была. Один раз я нарисовал урок вольная тема. <реклама> я нарисовал чувака в тазике, моется. Учительница у такая. Тройка, блядь. Короче, ну... Мне нравится рисовать. Я, я настоящий художник. Чем отличается художник от нехудожника, да? Ну, вы же в курсе, да, что мы все художники, по сути, да, мы все можем рисовать, да. Но Художник от того, что он не рисует, он мучается, да? А не художник не мучается, он может спокойно не рисовать. Это, ну настоящий художник это диагноз, ну, мягко говоря, да? Не самые там опасные, страшные там, ну это диагноз, да? И с этим надо смириться и жить и наслаждаться и радоваться, что ты художник, а не какой-то там. Мне, мне, всю жизнь говорили, ты не путевый. Да, а теперь я смотрю на тех путевых, один в земле лежит, другой это живет на. То, говорила мне преподавательница по спецтехнологии, сказала, что я не путевый. Так я сейчас бы на нее посмотрел бы. Наверное, на какую-то пенсию. Ой, денег нету. Нытье сплошное, короче. Я он живу себе спокойно. Я вообще он как ушел из последней работы. Я даже вот все. И больше нет. Вы меня не затянете, в свое болото социальное. Дурак. И то я на этом работе продержался три года, потому что я туда пришел, увидел вот такую бухту еще финского Ватмана, вот, непорезанного. Там типографская краска линолеум для печати подходит. Я, я тут остаюсь. Я держался там, ну как держался, я туда, ну потому что у меня была шикарная мастерская, бесплатная, мне еще зарплату платили, типа что я электрик. Ну такой электрик, что ну, лучше меня лишний раз не тревожить было. Ну да, и мне так нравилось вообще, это был андеграунд стопроцентный, я в подвале, там, шестиэтажного здания. Когда мне надоел подвал, я вышел себе наверх, там, напротив, здания здание напротив зоопарка, я на страусов смотрел, там, закрыл за собой, а где электрик? А нет, это даже не было мобильных телефонов, никто не мог, ну, мне там спросить, а ты где, да? Я пошел в обход, там обход нужно целый день делать в вообще вот так вот мечта художника Да. уже есть, чтобы все было хорошо. Что это значит, чтобы все было хорошо? Чтобы все было хорошо, чтобы никто не болел, чтобы войны не было, чтобы вот, чтобы мы жили спокойно, там, на то, что мне надо, хватало денег, там, ну, как сейчас. Да, ну да, там приходится в чем-то экономить, но это лучше, чем, например, транжирить, мне кажется, да, но это лично мое мнение, кому-то нравится транжирить, пусть транжирит. Я живу так, аскетично, в ретрите уже 10 лет живу, не выезжаю никуда, никуда не хожу. Последний раз я на этом на Выдобичах, когда на Гугальфесте так я вообще не ходил ни на одно мероприятие. Вы можете, кстати, посмотреть фильм Гугальдок. Это же сняли, правда. Говорит: Леша, ты ходишь куда-то? У меня передос от искусства, говорю, у меня... а у меня склад, я на нем рисую, охраняю, работаю там типа за входом, охраняю, чтобы ничего не спиздили там это. Пиво носит, шмали есть, девушки, музыка. «Нафиг мне ваш фестиваль! Я выходил только в столовую покушать!» И еще я так удивился, что я в кино попал после такой антисоциальной деятельности, да, еще я в кино попал. И я так вообще в шоке был, у меня там третья часть, там Влад Троицкий, Женя Валь, и это вечно, я когда пошел на эту премьерный показ в Киеве, да, меня Колымов пригласил, ну, продюсер этого всего. Говорю, ну, тут он после фильма, вот тут у нас, ну, вот с нами тут э, Леша, который, которого там видели в кино, там, это. Я, говорю, ну, он может что-то скажет. Я такой, блин, это я какой-то пьяный все время. Так реально там... Я потом долго отходил от ну, это тоже надо. Я считаю, что побухать в хорошей компании, это, ну, это не алкоголизм. Это... Алкоголизм – это когда ты уже не ради веселья это делаешь, потому что тебя харит и ломает. Вот это алкоголизм, да. А когда в, в компании так... Вообще это праздник просто для души. Бухнуть, поговорить, песни попеть там, потанцевать. вообще надо развлекаться. Да, рисует, кстати. Ну, он что-то ленится так. Ну, у него так интересно там получается. Я там иногда дорисовываю его работы. Ну, это хорошая работа, а он уже ленится. Он говорит, ну, готово. Мне. Блядь, просто готово. Блядь. Ну, ты хоть бы это что-то там подкрасил. Все, я подкрасил. Да, рисует. Раньше больше рисовал сейчас. Да, это все периоды взросления такие. Ну, гуаш, акрил там такое. Я рисую тем, что не воняет. Я же не буду, у меня двое детей. Меня дочка 2,8, да, и сыну три. Еще я буду их травить растворителями в хате. Ну? Я нету, блин, возможности. Я вообще рисую, ну, или утром, или вообще не рисую. Вот так что вечером я не могу себе ничего заставить, и ничего путнего из этого не выйдет. Не, это было там, когда я, там соседка меня феном угощала, ну, тогда спать не хочется, и что ты, блин, делаешь такое постоянное. Ну, кстати, я не говорю, там, не, не рекламирую, там, и вообще это говно полное, от него зубы крошатся, там, суставы, видели, что вот это, ходит такое, вроде прихрамывает. Это, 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 это все от этого, да. Это, а если в рот заглянуть, так там зубов не будет. Но я тоже понял, что это ну его нафиг. Лучше спать ночью. Ну, ночь для того, чтобы спать, а не висеть. Знаете, очень прикольно, лежишь такой, делаешь вид, что ты спишь, чтобы жена не выкупила, что ты на фене висишь. Да, такой, ну, бред какой-то полный. Да. А потом такие там, едешь в метро, такие уходы. Фух. Тебе надо на золотых, а ты уже на дорогой Вот, блин. И он так, не спать, не спать. Но ж все равно спать хочется. Ну, только самый неподходящий момент. Да я вообще считаю, что наркотики они не помогают творчеству. Вообще никак. Никак. Ни, ни шмаль, ни фена, ни вин. Там, они не помогают творчеству. Нет. Это все... Ну, или глупости, или самообман, ну, или просто прикрывание своего кайфоманства, да, что это мне надо для творчества. Это бред, на самом деле, там, не алкоголизм, не, он ничего это не помогает, не расширяет ничего сознание, ну, там, если там фены помогают, ну, тупо, чтоб ты не уснул, да, и все. Ну, фантазию он не обостряет, ничего, ну, Трава тоже, кстати, не обостряет вообще никак фантазию. Просто под травой, ну, даже самая тупая работа, если включить музыку и там, к примеру, газон косить, да, то она превращается в праздник. Ну, вот и все. Ты просто включил музыку, тебе веселее и приятнее, да. Ну, если ты не знаешь, что нарисовать, да, то трава тебе в этом никак не поможет. ну. И тем более я видел ну, картины, нарисованные под травой. Ну, это они не имеют никакой художественной ценности. Вообще никакой. Они имеют, может, маленькую ценность в том, что эксперимента, да, вот посмотрите, вот это под Шмалью, это под ЛСД, это под тем, да, вот только в этом смысле. А так оно. Я вообще считаю, что творчество оно или есть, или его нету. И никакими там стимуляторами ты его не простимулируешь. Ни гипнозом там, ничего, это нет. Если человек не хочет рисовать, ну он не будет рисовать. Что? У меня нет, у меня, я человек без вдохновения. Мне дайте время и оставьте меня в покое, и все. И я буду… Я никогда не знаю, я начинаю с одного, а заканчивается другим. Да? Ну вот так вот, ну как бы. Я, у меня нету мук творчества, никогда не было. Мне не было, что мне нарисовать. Мне никогда не было такого. Мне кажется, это все надумано. Мне кажется, это... Не... Я видел там ну, люди. Они не мучаются этим. Ну, они, не... они хотят что-то, вот, пейзаж, да, рисуй пейзаж. Да? И вот все. Он, он появляется по ходу по ходу появляется, да, ну может там для, для чего-то чу там чуть-чуть на фотографию смотреть, да, но потом все равно, э, Леша, а че он, э, это? я ж тебе не фотографию рисую, да, это а же не должно, это должно не читаться, а должно угадываться, ну как бы, вот видели его кувшинки, да, это же. Это, так простому человеку не подпиши, так он и не поймет. Ну, в этом весь и прикол. Что это же не фотография. Смысл там пытаться обогнать Мерседес, да? Но он по-любому все равно быстрее поедет, да. Или там соревноваться с там, в точности с фотоаппаратом, да. Это глупо тоже. Там... Да, я не знаю, искусство, а искусство меня никогда не было цели там стать знаменитым. Мне приносит это удовольствие, удовлетворение. Если мне там не дают долго заниматься творчеством, я становлюсь бешеный и могу обматюкать очень сильно. И люди понимают, что вот пусть лучше он порисует, чем он будет кусаться, да, например.